очень печальная страница нашей истории. Вопросы наши заходят в тупик, мы обращаемся к нашим соседям. Но будоражить этот вопрос, вот мое личное мнение, наверное, на сегодняшний день не стоит. Я уверен, точно такая же позиция и с таджикской стороны. Да, в тот момент, когда это произошло, были разные мнения, это обсуждалось в нашей стране, очень серьезные были высказаны жесткие мнения по поводу того, что происходит, обвинялись наши государственные чиновники. Вот. Я не был тогда в составе, я буквально 4 месяца назад приступил к своей работе, вот будет на днях 4 месяца, как я работаю. Так? Но хочу вам сказать, что этот вопрос, наверное, уже обсужден, и не только с таджикской стороной, и в рамках ОДКБ обсуждали. Он болезненный вопрос, конечно, еще память о нем остается в сердцах у наших людей, особенно тех, кто в Баткенской области пострадали от этого всего. Хочу вам сказать одно. Наши народы в Центральной Азии всегда жили в мире. Мы жили и будем жить мирно. И для этого нам нужно приложить максимум усилий. Если совершены какие-то ошибки в тот момент определенными лицами, это уже анализ сделан, оценки даны и еще будут даны впоследствии. Но будоражить этот вопрос, вот мое личное мнение, наверное, на сегодняшний день не стоит. Нужно найти более правильные пути, как нам жить и дальше в мире, как мы жили веками здесь. Что произошло, это произошло. Я не хочу сказать, что мы должны перелистнуть страницу и забыть. Мы обсуждаем до сих пор определенные последствия, которые из этого конфликта вытекли, и на сегодняшний день мы сталкиваемся с этим. Это очень важно. И, естественно, мы учитываем все нюансы того, что произошло, и какие позиции занимают наши стороны по определенным вопросам. Я думаю, и сторона Таджикистана, руководство страны Таджикистана, они тоже прилагают усилия для того, чтобы этот вопрос был снят. Я думаю, когда вопросы наши заходят в тупик, мы обращаемся к нашим соседям, к нашим союзникам, стратегическим союзникам. В данном случае мы обратились и к Российской Федерации, к руководству этой страны, мы обратились и к Казахстану тоже, чтобы мы рассмотрели, потому что скрывать тут нечего. Мы живем на одной вот этой исторической земле, на которой проживали наши предки. И мы будем жить. Как говорят в народе, что соседа не выбирают, он дан Всевышним нам. Нам нужно находить. Да, споры бывают, иногда бывают и конфликты тоже. Это очень печальная страница нашей истории, которая произошла 29-30 апреля нынешнего года. Я думаю, что мы приложим все усилия, и с помощью молодого поколения тоже, и с помощью тех людей, которые живут в приграничной зоне, чтобы этот конфликт раз и навсегда был разрешен. Я уверен, точно такая же позиция и с таджикской стороны. И поэтому заверяю вас, что на сегодняшний день мы все работаем над этим, и мы уверен, найдем приемлемое решение для всех сторон.